Эта печка сделана для парной в 60 кубов, причем она модульная. То есть мы можем из этой печки творить, что хотим. Причем я не шучу. То есть она может быть сделана и в парную до 200 кубов. Причем, опять же, я не шучу и я не оговорился. У нас сейчас в цеху на стапеле лежит такая печурка под дутьевые горелки. Еще такая же заложена, тоже так же можно сказать, на стапеле, как корабль, под атмосферные горелки. Точно так же с камином, со здоровенным камином. Когда мы ставим дутьевые горелки, мы делаем раздельно. Одна камера для сжигания газа через дутьевую горелку, а вторая камера как камин, как полноценный камин, как самый натуральный камин. Причем для взыскательной публики, если это мы делаем для взыскательного потребителя, покупателя, заказчика, мы можем делать 2 стекла, причем обдуваемых. Это для того, чтобы можно было долго сидеть вплотную у огня, наслаждаться его красотой, шумом, звуком, и чтобы было комфортно, чтобы не обжигало. Причем, когда я говорю модульная, то есть вот здесь в этой печке, видите, наверху это у нас там каменка, причем в этой печке 2 каменки, одна каменная, другая стальная. Вот мы вот эту вот каменную каменку можем делать как со стороны парной, то есть если вот здесь в комнате отдыха камин, а вот эта вот каменная каменка, она может быть развернута абсолютно в любую сторону. Я причем, опять же, не оговорился, хоть на 180 градусов, хоть на 90 влево-вправо, хоть абсолютно в любую сторону мы можем разворачивать. Вот такая конструкция печки мной разработана и реализована. Вот здесь у нас паровый затвор, причем паровый затвор, эту рукоять мы можем опять же выводить в любую сторону. Ну, кто смотрит давно мой канал, знает, что вот я делаю такую функцию, такую опцию, что печка может давать разный пар по качеству. То есть мы можем регулировать скорость выхода пара и регулировать некоторое небольшое избыточное давление. Я не сторонник делать какое-то огромное избыточное давление, как можно слышать, что там под 20 атмосфер дают. И я не думаю, что это правильно. Зачем? Причем мы из физики знаем, что 5 атмосфер это самое наилучшее давление внутри агрегата для того, чтобы делать хороший пар перегретый. Но даже 5 атмосфер это слишком много. Вот меньше одной. Главное, чтобы этот пар долго впитывал в себя энергию, которая через посредство стали, мы там внутри вот этой печки стальные пластины из нержавейки, из 430, от огня через корпус печки мы впитываем тепло, энергию впитываем, а дальше вот эти стальные пластины из нержавейки, они отдают вот эту вот самую волшебную энергию, целебную, пару. Итак, вот эти вот лопасти, они у нас так специально изготовлены, чтобы огонь туда, к топке, прижимался туда в глубину и в стороны. Вот так. Потом здесь, вот именно в этой печке поддувало так сделано. Вот видите, как вот можно регулировать подачу воздуха прям отсюда, да. Мы можем также делать, вот сюда ставить горелку. Мы давно освоили триаду горелочку, очень шикарная двуступенчатая горелка. ТМФ делает, новосибирская доблестная компания, которую возглавляет Константин Бессонов. Честь ему и хвала за такие решения. Наверное, единственная горелка отечественная, которая двуступенчатая. То есть, как только парная у вас нагрелась до заданных параметров, горелка отключает 2 рожка из 3 и в таком экономичном режиме начинает потреблять топливо. Особенно если у вас природного газа нет, а есть пропан, то это очень-очень себя оправдывает. Причем вот эта печка, она у нас так сделана, что она может сушить парную, проветривать ее именно так. Причем в очень таком серьезном количестве, регулируемом.
То есть мы ставим наверху трехконтурный дымоход. Это не трехконтурный дымоход, это мы в цеху. Причем мы там делаем свой собственный, дорабатываем дефлектор и дорабатываем золоотвал, поскольку после любого дефлектора все равно нужно золу сбрасывать. И делаем свой потолочно-проходной узел. Причем, вот теперь такое условие у нас, мы занимаемся только тогда проектами, когда мы делаем все. Вот что касается печки, от фундамента до дымохода, буквально. Поскольку опыт работы со смежниками, у нас были такие случаи, когда смежники, подрядчики начинают то битум в потолочно-проходной узел закладывать зачем-то, диверсанты какие-то, не знаю, вообще неоправданно, то зачем-то дерево вокруг печки начинают укладывать, то конвекции душат. Бывают странные люди, что делать? Жажда наживы, наверное, движет людьми разнообразно. И теперь мы берем всю ответственность на себя от фундамента, монтаж, причем не обязательно в таком средневековом стиле. Это у нас на сухую, причем, видите, как сделано, там такие пазы, что закреплено, я упираюсь, ничего не происходит. Это особенно для коммерческих бань будет интересно, что быстро очень бжик-бжик-бжик проложили и все. Потому что каменщик хороший берет денег в расшивочку. Также можно и в расшивочку это сделать. Можно сделать не кирпич, а клинкерную плитку под кирпич. Мы делали так у хоккейного тренера Макарова. Можно посмотреть. На канале есть ролик, очень красиво. А эта панель, она у нас металлическая. Она тепленькая, но не горячая, видите, рука держит. И она может быть снята, а здесь весь фасад печки может быть выполнен изразцами. Благо сейчас фирм, которые делают шикарные изразцы, хороший выбор, можно повыбирать. Мы сотрудничаем с одной прекрасной фирмой, которая делает лучшие в мире изразцы. Я причем, опять же, не оговорился, и это не лесть. Есть такая фирма, у них очень интересное нанесение эмали на изразцы, глазури, и очень интересные реплики, то есть отпечатки, доработанные с одной печки, с изразцов средневекового. Эта стилизация, тут мы дорисовали в таком, немножко в современном, в таком шутейном таком стиле. Эти реплики с этих, очень много кто использует. Нам нравится компания «Три лимона», у них качество идеальное. Это не означает, что другие хуже. Просто есть разный стиль. Как, допустим, пока заказа нет, я бы хотел попробовать эти панели делать не медью, а делать эмалями, разрисовки эмалевые, опять же, в средневековом русском стиле. Есть такие шикарные, прям, можно взять в Эрмитаже или в оружейной палате, можно взять за основу очень разработанные стили, отработанные до совершенства. Русское средневековое искусство декоративное, это нечто, это супер. Так, потом смотрите как я говорил, что там, видите, у нас там зола падает, мы можем делать не многослойный, здесь у нас двухслойный колосник, можем делать трехслойный, внизу ставить вообще маленькую такую сеточку, чтобы идеально все выгорало до трухи буквально. Причем, смотрите как, что касается этой каминной дверцы, мы делали также, можем ставить сюда двустворчатую, кому нравится такая распашная дверка. Я могу сказать, что на мой вкус, все-таки такая дверка, это что-то, это замечательно. Смотрите как, то, что регулируется поддувало, ладно, Господь с ним. Ух ты, ручка нагрелась. Говорю, что двойное стекло все-таки лучше, здесь одинарное стекло. Говорю, по желанию заказчика, закон.
Вот вы открываете, жар идет очень хороший оттуда. И вот берем, подбрасываем туда дровишки. Поэтому, правда, двойное стекло очень хорошо. Ну, для бани, если даже вот эта вот каминная топочка развернута в баню, завораживает. Парильщикам всем нравится. Вот сколько мы делали, так впервые мы сделали